В ДК «Вымпел» завершаются ремонтные работы по региональной программе «Решаем вместе». Предполагается, что в помещение на первом этаже, где раньше находилась библиотека, переедет ЗАГС. С момента постройки здания прошло более 35 лет, а капитального ремонта до сих пор не было. В правом крыле пришлось полностью заменить потрескавшиеся стены и просевший пол. Сейчас помещение сдадут без чистовой отделки, так как средств на нее пока нет. Здесь уже выполнен объем на 100% почти. То есть осталось установить буквально еще 4 двери, дверные проемы. Это входной проем, и здесь еще будут потом устанавливаться. А вот именно там осталось на входе установить двери дополнительные, заменить на новые. И еще и все. И вот здесь это закрывать будем акт, наверное, на этой неделе. На ремонт этого зала выделили 1 700 000. Теперь во Дворце культуры ждут средства от других источников финансирования. Теперь еще предстоит заменить окна и батареи, установить дополнительные перегородки, положить керамогранитную плитку на пол и закончить отделочные работы. Остальные средства, а это еще 1 300 000, пошли на ремонт библиотеки и новую приемную руководителя ДК. Библиотечные книги и журналы переедут на 2-й этаж. Здесь ремонт также подходит к концу. Здесь тоже будет покраска стен, потолок подвесной, на полу будет гетерогенный линолеум специальный. Установлены будут на входах везде противопожарные двери, все в соответствии с требованиями пожарной безопасности. По словам директора, полностью разделаться со всеми ремонтными работами должны к концу этого года.